Здравствуйте, друзья! В этом видео я покажу, как просто и быстро сделать средство для розжига печи или камина, а также попутно утилизировать отработанное моторное масло. Для этого понадобится старая канистра среднего размера, желательно прямоугольной формы, от которой нужно отрезать нижнюю часть на высоте 10-15 см. Нарезаем гофрокартон, соответственно ширины канистры и длиной немного больше, чем высота отрезанной канистры. Наливаем отработанное масло до уровня примерно 1 см. Вставляем картонки в канистру. Оставляем все это на сутки. Если количество масла было рассчитано точно, то оно впитается в картон полностью. Давайте проверим, насколько эффективное получилось средство. Длительность горения одной картонки составила 4 минуты 33 секунды. Промасленный картон горит очень устойчиво, просто погаснуть сам по себе он никак не может. Пусть в вашем доме даже в самую суровую зиму будет тепло. Если информация из этого видео была вам полезна, ставьте отметку «Мне нравится», а также я приглашаю подписаться на мой канал. До новых встреч!